спонсор видео – магазин игровых ключей СВГ. Лучшие цены во всем интернете. Итак, всем привет, дорогие друзья, с вами, как всегда, Саншайт Фул, и мы продолжаем проходить Fallout 4. Поговорив с охранником, он сказал мне, что меня ищет какой-то... Кто меня ищет? Меня ищет... Бобровый какой-то. Давайте поговорим, кто такой Бобровый. С Бобровым, и что он мимо от меня нужен. Сейчас мы это узнаем. Here we go. Quiet, you feet. All right, you. Tell me. Diamond City of Radio? It's terrible, yes? How? Makes you want to cut your own ears off. How about a bit of good news? If you... Yeah, it's pretty bad. This is what I tell you, Fim. Something must be done. Radio is bad for business. Makes customers unhappy. Either we have unhappy customers listening to bad DJ, or we have no music and customers have boredom. Vadim! It's true! Vadim. Don't listen to my brother! Someone needs to get rid of him! We need a new DJ for the radio! I don't think many would notice if he, you know, disappeared. Serious? Are you serious? Did we not just agree this is serious problem? Calls for serious solution. First, you get him to follow you out of town. All right. That's enough. Vadim isn't serious. He doesn't really want to kill Travis. Right. We're all just having a laugh. Hey, okay, good. I didn't want you to get the wrong idea. It's true. Only jokes. Travis is a good friend. Yefim and I worry about him. Poor Travis, he means well, but he does not have the confidence he needs for that job, or anything else, really. So he's always awkward. He does not believe in himself, you see? He expects he will fail at everything, and so he does. Well, that can always be turned around. Exactly. This is what I'm telling Yefim. Go on, spoil sport. Go back to working. We will figure out how to help Travis. Come, you. Meet me in back room. We discuss plan. Ок. О, аферист. Название у квеста уже о себе говорит. Ну окей, аферист. Look, just... Travis is a good guy. He deserves better life. Подробности. So, what did you have in mind? I'm gonna need some more in the way of details. Ever been in bar fight? I can hold my own, if that's what you mean. Exactly what I mean. I want you to back up Travis in his first fight. I want to stage fight here in Dugout. Nothing too serious. We make sure Travis wins and feels good about himself after. I want you to be there to help make it look real. What do you think? Sound good to you? Как это может сработать? Я так понимаю, мне нужно будет проиграть ему. How would something like that even work? It makes sense, I promise. I have contacts, people I can count on. Real tough looking. But they will take a dive for money. They confront Travis here at Dugout. You step in and give him push he needs to stand up to them. Then you and Travis take them down. Nothing gets too rough. And Travis is something he can feel good about. Simple, right? If the goons are getting paid to fight, I want some too. All right, fine. You get cut as well. 100 cops. I thought Travis was your friend.
Isn't he worth more than that? Do not think I miss your attempt to manipulate me. Fine. 200 caps. Come on. A guy who owns a bar has to have plenty of cash lying around. Ah! This is extortion! 300 caps! No more! Now you will help! I have everything ready by 6 o'clock. Travis should be here by then. You show up and it will go well. Promise! Окей. После 16:00. Сейчас у нас 11. Так, давайте сначала до 12. Ой, до этого. В 16:00 нам нужно, да? Сейчас час. Час ночи, дня непонятно. В общем, значит, подождите-ка. Я не буду полностью ждать, я посмотрю кое-что. Тут же идет время, или это просто по М, а М меняется? 4 часа. Или сейчас 4 часа ночи. О, идет. Ок. What if they're listening to us, like, right now? What if they've been listening this whole time? Hey, hey, quiet, all right? What's this about? I don't like you, and I don't like your back. Radio. You should what have you a gonna do shoot. About it? Yeah! I'm only here for a drink. Oh, what's wrong? Not so tough once you're not on the air. You tell him! Hey there, I don't like you, and I don't like your radio. Do about it. Я тебе помогу. I'm here to give you a hand. I'm not really looking to cause, you know, trouble. I have no idea what I did to deserve this. I just wish they'd go away. Come on, man, take a stand. Don't chicken out here. I don't think I could do that thing that you're describing. With these men, it could, well, it could turn violent. Nothing will change unless you make it happen. It's not that bad. I can just deal with this. Don't be such a coward. I'm not a coward. Okay, that's, well, that's enough. Oh, I'm sorry. You say something. I said, that's enough. Leave me alone. Look at you. Let me think about that for a second. Nah, I don't think so. Cleaning out another house here. I mean it. Who was it? Don't leave me alone. Whoever. Sounds like you were thinking about saying, or else. Were you, Travis? Were you gonna say, or else? I'm wondering what comes after that. What you gonna do, little man? I'll beat you up! Big mistake, Travis. I'm gonna destroy you and your friend here. Hey, call security! Security! Bullshit, man. This is not what I signed up for. This ain't over. You hear me? Слышу. Travis. Whoa. I can't believe it. We did it. Louis Jordan rules. I knew you had it in you. I can't believe it. You were right. I've got things to do now. Listen, really, I can't thank you enough. Beat it. I think that went well. Ready for next part of foolproof plan? I'm not saying anyone is a cinch. You know, I'm not saying it's. Выкладывай. Good attitude. It's nice and easy. You have seen Scarlet, yes?
She has worked here for some time. А, типа со шлюхой замутить или что? I am just simple bartender, but I see things. I see how Travis looks at her. And I see that sometimes she looks at him. If someone who was not her employer suggests that she go spend time with Travis, it might do him some good. I could have a chat with her. Yes, I know. This is why I'm telling you. Just do whatever it takes to get her to agree to see Travis, and this will all be worth it. And you and I never talked about this, all right? Он, блин, мне понравился ближний бой, хочу играть ближним боем, потому, ну, это не ближний бой, конечно, это кулаки, хотя это тоже ближний бой, но... Скарлетт, я иду к тебе. Ты сейчас согласишься? Куда ты там вообще ушла-то так? Поля копать или что ты там говоришь вообще? Скарлетт. I'm on a break right now. Лично? Can I ask you something personal? It's about Travis. Travis? Really? Did he mention me? I heard about the fight. Travis was... Well, he was brave. Yeah? Absolutely. You should really pay him a visit. You think? I mean, I've definitely noticed him. Maybe... No. No, I couldn't just go over there. Look, Travis is a nice guy. I can tell that you like him. And I think he likes you. Just go talk to him. Okay, I will. I'll go see him now. Thanks. Так. Извините, если услышите собаку. За... И это я все делаю за 300 крышек. За сраных 300 крышек. Которых у меня уже 25 тысяч. Куда мне их девать? Ну, я знаю, куда мне их девать, на самом деле. На постройке автоматов там по 1500-2000 стоит. Имею в виду на базе на своей, типа. Все такое. This is terrible. Oh, I knew it. I knew it. He was up to no good. And look what's happened now. You've got to help. I can't do it. You've got to help me. Что произошло? С чем помочь? What are you talking about? I am talking about Vadim. They took him. Those men, the ones that messed with Travis, they came back. Said Vadim owed the money, that they had a deal. Да помните, как называется квест, главное. То есть, мне кажется, что тут... And then they just dragged him out. Он допить что-то замышляет. Это же два брата все. Ты знаешь, куда его забрали? Do you know where they took him? No, I don't know. He's the one that's has always dealt with them. I've tried to avoid them. Travis might know. You should ask him, please. I don't want anything to happen to Vadim. Без проблем, еще. Неплохой квест. Пусть разговорный хотя бы. То есть, ну тут и драки были, и... Все-таки квест называется... Как он у нас называется, квест? Аферист. Понятно. Что-то должно это значить. Радиостанция Diamond City. Hey there. What's going on? Вадима видел? Have you seen Vadim? He was grabbed at the dugout, and Yefim thought you might know where Bull took him. What? That's not a funny joke. Like, at all. Забудь. If you won't help me, fine. I'll find someone else who will. Wait. You're really serious? Oh, oh man, wow, is this... This is because of what happened, isn't it? It's my fault. Это не твоя вина. No, Travis, this is between Vadim and those men. It's not your fault. But if I hadn't gotten into that fight with them, maybe this wouldn't have happened. Look, I don't really... I mean... I don't have a lot of friends. If Vadim is missing, or in trouble, or whatever... Вот это как раз тоже Вадим подстроил, скорее всего. All right. I'd welcome the help. Good. I didn't...
I didn't want to have to argue about it with you. I've heard enough to know they're probably holed up at the old Beantown Brewery. We've got to go in there, show them we mean business, and then we can bring Vadim back, and everything will be okay. Right? I'll get a gun, and I'll meet you there. We'll settle this. Okay. I'm on a break right now. Неплохо, неплохо. Что-то из этого, мне кажется, получится. Такое. Но мне кажется, сам Вадим это и подстроил. Хотя... Может быть и нет. Ну это уже интересно, по крайней мере. Это не просто побегать за итемами. Это прям какая-то история интересная. И интересно ее проходить. Сохранимся на всякий случай. О, thank God. You're here. So this is it. Odds are, if they've got Vadim, he's inside. We're gonna be okay, right? Определенно. Definitely. We'll be fine. Okay. Good. I mean, I can do this. Totally. Any last-minute advice? I've never done anything like this. Сохраняй спокойствие. Stay calm. Don't go crazy in there. Right. Calm. I can do calm. Calm. Okay, can we just get in there before I totally lose my nerve? Пошли, мужик, пошли. У тебя все получится. Чуваков придется убивать, но это не сложно. Если они ваншотить меня не будут, то... Хотя они будут. 500% дамага лишает. Мужик, ты, может, присядешь? Нет, тебе все равно. Ты не хочешь садиться. Таракан? Что за звуки, мать ваша? Ладно. Звуки странные, конечно. Немножко. Семенные. И все. Больше никого здесь нет. Так. А вот вход. Сейчас этот скажет, что он так и подстроил. Хотя на самом деле, может быть, это и было не так, но. 10-миллиметровый автоматический.
Thank you. I didn't know if anyone would come. I thought perhaps this is the end. Thank you, thank you. You are true friend. True friend. Are there more of them? Are they gonna come after you again? No, no. This was best they could do. You got them. These idiots had caps and chems just lying around. They did not notice when I filled my pockets. You deserve what I took. I promise. I am surprised to see you here. Hey, Vadim. I'm glad you're safe. How did you get roped into this? I wasn't forced or anything. I wanted to help. You are full of surprises, my friend. Bye. Man. What a day, huh? Hey, listen. I wanted to say thanks. This has been... well, it's been crazy. But I've learned a lot, I think. You came through it all pretty well, Travis. That's good to hear. Thanks. After all this, I think about the things that had me worried so much, and it just seems silly, you know? Like, was I really that worried about just being on the radio? That's nothing compared to being beaten up, shot at. I can do so much more. Молодец. And I need так to. И надо. Anyway, thanks again. I owe you. Аферист. Сложный сейф, который нам очень просто взломать будет. А сейчас мы просто побегаем по миру и по... ищем. Я во многие здания специально не заходил, чтобы вдруг там найдем какие-нибудь интересные плюхи, там все такое. Техническая документация, поэтому... мне вообще рейдерская. Все равно. А это куда? Интересно. Куда этот лифт? Давайте попробуем. Подъем. Окей. Все туда же. Ясно. Суть этого лифта не очень мне понятна, конечно, но в любом случае. Давайте поищем тут что-нибудь. Вдруг тут какая-нибудь книжечка лежит. Ой. Было бы неплохо. Но содружество, выход другой. Неплохо. Я не знаю, сколько сейчас на левел нужно набирать экспы, но это огромное количество, прям вам так скажу, потому что ну уж очень долго левел апается. По сравнению с тем, что было раньше, допустим, сейчас. О! Время проюзать это. Я не буду это пережидать, я буду ходить, потому что это нормально. Ну, выбросы, выбросы, что с ним? Давайте какие-нибудь здания позаходим. Давайте вот в большой район, где много всего, вот сюда куда-нибудь телепортируемся. И поищем там какие-нибудь здания, в которые можно зайти. Может, квесты какие прям в здании начнем. Все может быть вполне, так что... почему нет? Я вижу в этом только большой плюс. Просто в основном я бегал, убивал мобов, не заходя в здание. То есть, когда зачистка, там надо было заходить. А вот просто так вот, когда бегал, я просто убивал всех врагов, которые есть вот, ну, на локациях. И недавно вот, ну, может быть, полчаса до записи я прождал 14 дней в игре, чтобы все зареспились. Поэтому сейчас нас и будут встречать еще, и мы будем качаться в это время. Ну, в общем, будет интересно. Но есть такие враги жесткие тут заспавнились, которых там гранатометы с наведением, которые я тоже нашел. Мы же теперь можем делать ракеты, поэтому можем вполне бегать с гранатометом, как основным оружием. Только, естественно, в упоре с него стрелять не получится, но... неплохое, в общем, задание было, неплохое. То есть... тоже все равно все свелось, конечно, к стрельбе, но в любом случае. Надо, кстати, быть осторожнее, потому что... это... что вообще за здание? Клуб Боулстоун. Мы в него не заходили, по крайней мере, я в нем не был. Давайте как раз и поглядим, что это такое.
Может, книжечку какую найдем. Новую. Я вообще бы не против был. Подъем, но это и хорошо, что подъем. Что-то тут как-то все не очень. Немножечко трупов. Немножечко. Так. Ту-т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 у. Нам не нужно. Мясо кротокрыса я не знаю зачем. Я взял, но... Терминал вообще терпеть не могу, поэтому не открываю в основном. Тут не может не быть ни врагов, ни этого, то есть... Кто-то тут должен быть в любом случае. Не просто так же я сюда дошел. Все-таки, наверное, ноутбук... Ой, комп придется взламывать. Раз тут ни хрена нет. А, вот еще сейф есть сложный. Ну, в сейфах я никогда не находил что-то прям хорошее, кроме патронов. Патроны это, конечно, хорошо, но... В третьем фолочи в сейфе можно было найти там... Хотя, не знаю. Так куда ж тут? Куда мне уже эти патроны? Я понятия не имею, зачем столько... Что тут в этом? Целс 0. 1. Надо более 2. Ой, будем сейчас... О, класс. Классный ноутбук. Был только что. Опять такой у нас супер крутой ноутбук. И еще разок. Ой, какой ноутбук, мать вашу? Это далеко не ноутбук, это старый комп. Кстати, 2177 год, а компы будто... не знаю... 60-х годов. Кому интересно, читайте. It's closing. Блин, надо было ждать здесь. Ну ладно. По идее, тут мы ничего не нашли. Бюро. Ну, хоть сходили, посмотрели, что. Раунд флор. Хорошо. Вертолеты везде эти. Просто будем заходить во все подряд дома. Может, найдем какие-нибудь интересные приключения себе на задницу. Тут боевая зона где-то находится. Вот она. Кстати, давайте второй раз зайдем. Что тут изменилось? Изменилось ли что-то здесь? Может, он уже организовал... То есть, что теперь в ней все хорошо будет, в зоне там? Я могу поучаствовать там в сражении в каком-нибудь. Было бы классно. Что-то как-то не очень классно. Ну что, мужик, что-нибудь изменилось? Hey, Tommy. Прошло много времени. Может быть, ты уже там организовал что-то там или что? Пока я не вижу, конечно, ничего у тебя тут, да? Can't say I miss the crowds, but I sure miss their caps. Все, что ты можешь мне сказать, да? Понятно. Ну, хорошо. Вот так вот, мне кажется, вот сейчас вот просто я к чему это вот сейчас сказал, потому что мы же зашли второй раз в бар и уже там нашли задание, а это уже круто, то есть сначала мы там одно задание прошли, потом дошли в бар, взяли другое задание и так далее.
Ну это что у нас? Я здесь был? Вроде да. Сколько экспы? 600! А. Ну это ж полковник. Все такое. Опасность. Это мне не очень нравится. Где вы, твари? Сейчас они меня должны потерять уже. Но опыта с него дали нормально. Ой, забыл, что стимуляторами надо бахаться, когда у нас почти фул хп снято. Потому что он же теперь фул восстанавливает. Из-за прокачки. Чайки, блин, пугают даже. Все дома какие-то закрытые. Так мне интересно. Нужно побольше открытых домов. Тараканы. А нет, это не таракан. Что значит вообще сигнал этого плаща? Надо сваливать потихонечку. Я уже не успел бы ничего сделать. Хотя, я бы мог кое-что сделать, но я про это забыл, что у меня есть дробовик с тиком. Он сейчас просто потекет сам. Silver Shroud. Fret not, old friend. It's only Mistress of Mystery. What brings you to Scully Square on such a foul night? Tracking our dear Mayor Murphy, who is up to some mischief. The mayor. So he wasn't here in some kind of official capacity. Hardly. Here, let me show you. The contents of the late mayor's case. Show your face. Come on. Real estate legendary. Leases and deeds from most of the businesses in Scully Square. Indeed, they are, my intrepid investigator. It would seem our mayor Murphy was involved in a rather crooked caper. He was here to meet with some other mysterious malefactor. So, Mr. Mayor, I hope you found the place all... What the? Silver Shroud! And Mistress of Mystery... Давайте выключим это радио, оно меня немножечко бесит. Где-то вверху находится. И дед! Дед!
Так. Эти могут нормально бахнуть, да. Сохранимся. Вы меня потеряли? Вы серьезно? Мне нравится анимация при зарядке, потому что поэтому я перезаряжаю постоянно. Лазерные карабины всякие тут. Какого расстояния ты стреляешь? Ты сумасшедшая просто. С такого расстояния фигарить. Нейтральный брамин. Сэндвич и Джо. Давайте погляди, ему может сэндвич себе найдем. Сэндвич! Гранатометом не упоролся ли? Ух ты, ёб... С чего он бахал? Это с этого он что ли бахал? Как он называется? С гранатомета или с толстяка? Все время с толстяка бахает, охренеть. Надо его снимать сейчас. Пистолет у меня самый максимальный урон из всего оружия имеет. Поэтому надо с пистолета по нему бахать сейчас. В голову. Вон этот бежит. Толстяк.
нормальная тема. Тут уже ничего не надо мне. А как вот улучшен этот пистолет? Я не смотрел, насколько он улучшен. Понятно, на максимум ресивер. Максимум это. Максимум это. И кроме прицела разведчика. То есть топовый, кроме прицела. И все. Это круто. Ну и не круто одновременно, потому что лучше ему уже не стать. То есть 250 урона как есть, так и будет. Нормально я убежал хотя бы. И это все, зачем я сюда пришел? Видимо, да. Может, книжечку хоть какую-то. А, во. Это тоже неплохо. О, вот. Вот вам еще в пример. Конечно, этот выглядит хуже, но для ближних дистанций он лучше подходит. Ясен хер. Но все-таки лучшее, которое у меня. Потому что с этого с оружия можно стрелять далеко и вполне неплохо. Ну так, зашли чисто. Ну, убили врагов и все. Но в этом и смысл Fallout'а. То есть тут даже не сюжет главное. Тут главное, что ты можешь исследовать мир, искать вот все, вот, заходить в всякие дома, смотреть, что там. Ну не знаю, все вот это исследование, поиск каких-то предметов, там брони, что-то такого еще. Это и есть сам Fallout. А квесты это такое для меня. Кстати, надо вот этот миниган взять, накрафтить на него патронов побольше, на этот миниган, и херачить с миниганом. У него, конечно, урон минимальный просто. У меня, конечно, не прокачано просто. То есть я перекачать вообще ближний бой надо бы. Это, наверное, самое топовое, что может быть. Ближний бой. Пусть сложнее играть будет в разы, но... Кому это мешает? Мне, по крайней мере, не мешает. Могут быть террористы. Там гранатометчик вообще. Протектрон-наблюдатель легендарный. Хорошо. Сейчас мы это обезвредим. Того говнаря, который с гранатометом здесь. Блин. Еще камикадзе этот бежал. Вообще я согласился выбить протектрона, но этот простреливать меня будет. Мне это не надо нафиг. Хорошо, этих мы убили, я даже пока обыскивать их не буду, пойду за протектроном. Только я не знаю, где он находится, но... Где-то был легендарный протектрон.
Это куда? Old Corner. Corner. Ну давайте зайдем. Почему нет? Все тихо. Что в нем? То светится так, что сразу можно понять, что не пустое. Тут, кстати, книжечка точно может быть. Потому что это все-таки библиотека была. Ну или книжный магазин. Что-то я врагов здесь не вижу, значит, можно и побегать. Обгорелые учебники всякие. Неужто тут ни хрена нету? Видимо, так и есть. То есть тут ни хрена нету. Вообще бесполезное помещение. Я помню это место. Рейдер босс, вон. Уживач. Как я не попал? Осталась турель с пулеметом где-то. А это что у нас такое? Торговый центр Хеймаркет. О. Хочу чисто затестить. А нет гранат? А, кстати, сейчас, да, разберемся по-другому. Don't waste it!
попробовал. Но главное, я попробовал. А, кстати, если ему в карман положить гранату с рейдером, он ее кинет? Или что, из-за него будет этот? Или как вообще? Давайте попробуем. Мне реально интересно. Nothing there now. Okay, cut the shit. Who is that? Nothing to report, sir. Hostile sensor reading detected. You must be terminated. У меня с одного патрона убил. С одного, сука, патрона убил меня. Я еще полетел после того, как меня убили. Давай, иди тащи. Урона роботом на 50%. Это неплохой прок для ракетницы. Реально неплохой. Вот гранату я хотел все это время взять осколочную. Ключ от хеймаркета. Броня, естественно, всякое говно падает тут уж. Вообще без вариантов просто. Вернулись, хорошо. О, еще дальше можно. Окей. Я уже не знаю, куда девать эти патроны. Вот реально, можно убирать этот перк, потому что патронов уже и так очень много, плюс я их крафтить могу. То есть перк уже теряет актуальность сейчас, когда их могу крафтить. Это что за лифт с невидимым полом? Я синхер, почему так быстро расфигарили? Вы видите, что там происходит вообще? И какая турель? Ну, турель мне больше понравилась, чем все это здесь. Потому что турель, она реально нормально так набалтывала. Я думал, это журнал. Я уже глюки на эти журналы, блин. Они их сами выпустили, я так понимаю. И сами за это поплатились.
И деньги я не знаю, куда уже девать, кроме постройки. Не рад, что меня могут еще убить. Вот это вот хорошо. Реально, потому что... Уже 50 уровень, уже много перков. Извините за собаку, друзья, но я ничего поделать не могу. Собака есть собака. Сейчас придется ее сходить успокоить, наверное. А то она лает, лает. Продолжаем. Так. Прикольные роботы были, конечно. Как можно промазать? Очень странно. Крыша. Это новая локация. То есть это именно новые локации и крыша. Не выход в содружество, а именно крыша. А чё он зеленый? Непонятно. Как будто под ватсом. Что-то долго крыша грузится. Что ж там на крыше-то такое? Нет, это не отдельная локация. А в чем прикол тогда? Лол. Ух ты, ёпта! Пизда нам, короче. А, нет, он утек. Ого, какая броня. Легендарный. Неплохо. Неплохо. Только выбраться бы теперь отсюда. С такого расстояния упадешь, ничего не останется. Ого, тут можно куда-то дальше. Нифига прикольно. Ящик. Плазменную гранату возьмем. Почему нет? Это вниз спуститься. А это куда? Как офигеть. Думал, Барретт, блин, думаю, нифига. А это берет, оказывается. Совсем не Барретт. Но это было неплохо. Кого смерти меня, наверное, ваншот, но если бы захотел. По крыше хочу побегать. Представляете, отсюда свалиться? Это вообще жесть будет. Intruder, identify yourself. Initiating search for hostile target. Дробовик вообще решает. Сколько у него урон? 250, ну да.
Прыжок веры, да? Пожалуй, не буду. Уж больно высоко. Так. Я так понимаю, лифт тот был, который мы видели, для быстрого просто спуска. Ну, как бы это ни звучало странно. Лифт для быстрого спуска. Так, я что-то путаться начал. Ну ладно. Давайте на лифте лучше спустимся, чем бежать все эти проемы. А если просто вот так вот пойти? Не пускает сюда, что ли? Жаль. Зубная щетка. Ну и до сейфа добрались таким способом. На тут оружие. Класс. Нахрена я забрал себе вот это вот, вот это вот, вот это. Ладно. Теперь у меня вопрос. А, тут лифт тоже есть. Going up. Зачем up-то? Going up. Куда подъем? Что-то как-то я немножечко застрял в этом месте. Давайте портнемся просто куда-нибудь. Все-таки посмотрим, какие задания. Доктору Инграм. Не, конечно, братцы стали неплохие, но раз я уж начал играть за институт, то давайте закончим за институт. Я так понимаю, вот то, что мы там пойдем вот с этой теткой в то место, это уже конец. Именно концовка за институт, я так понимаю, против братства. Потом против подземки будет, скорее всего. Мужик, зря ты тут стоишь такой охрененный. О, excuse me, Gatling Laser. Все, теперь братство стали стоять просто. The human sense of the worst. They hide in plain sight. Что у тебя есть? Автоматические пистолеты, всякая хренотень. И только важные чуваки, у которых... Вот, у тебя нет ног, я тебе могу костюм стырить? Нет. Это и хорошо. Проктор Ингрэм, институт хочет меня получить что-то, называется бериллиум агитатор из руинов масс-фьюзии. А бериллиум агитатор? Я помню, что читал старый технический документ в тот раз, но... Зря я это сделал, это сюжет я.
You know, if we head over to Mass Fusion right now, we may be able to get the device before the Institute does. That's if you don't mind a little company, of course. No way. You're staying here. Hey, I might be walking around with metal rods shoved into my spine, but I can still take care of myself. Forget it, Ingram. It's too dangerous. Fine. Have it your way. I just hope you don't bring back a paperweight by mistake. Grab whatever gear you need and head up to the flight deck. But don't take too long. This could be your best chance at beating the Institute to the punch. То задание провалил? А, это типа нас будет ждать? Я не знаю, давайте на новое сохранимся. И попробуем прилететь к институту. А вот если то задание ставить, что будет? Ну опять на вертолете надо куда-то лететь. Вертолеты такие у братства баганые, что... Мне очень страшно, как мы сейчас полетим. Если что, у нас всегда есть выбор. Или то, или то. Сейчас мы можем подумать, за что будет интереснее. Давайте попробуем и за то, и за это пройти. Аж сохранился, все равно сохранился на большое сохранение. Взяли в эту... врагом института. Да, это концовки. Давайте тогда сохранимся. Концовки. Давайте сначала пройдем, раз мы близко, за братство. Roger that, Scabbard. We have clearance for release. You might want to hang on, sir. The drop can be a little rough. Изгнание. Вернулся в институт. Ложится с демони. Два задания. Зарадно. Не стреляет миниган. Вот я стреляю. Вы видите, теперь не стреляет. Я моментально стреляю. FPS, приди, 24 FPS, что это такое? Не надо мне высаживаться. Вы упоролись, что ли? Какой высадится, не высаживается. Я нажимаю, ничего не происходит.
Что? Да, это или то, то есть, по идее, одно и то же. Ну, давайте все-таки за институт пройдем. Мне больше симпатизирует институт, чем братство стали. И за институт будет сложнее играть, потому что братство стали, оно в суперкрутых костюмах. Так что летим сейчас в этот и проходим это задание. Хотя нет, друзья, пройдем его в следующей части. Спасибо всем за внимание. С вами был Сенчат. Всем до встречи и пока.